Швейная машина «Чайка» 142М. Швейная машина стучит, цепляет иголку и ломает ее. Так, ну и смотрим, что получается у нас. Вот я опускаю в крайнее нижнее положение иголку. И вот смотрите, прокручиваю. Видите? И вот получается стук. Вот смотрите. Стучит и даже дергается игловодитель. Ну и соответственно при работе на материале иголка ломается. Ну, значит, предположительно, что я могу сказать? Значит, носик челнока, скорее всего, цепляет иголку. По какой причине, непонятно. Хозяйка ничего не говорила. Что было и что случилось. Так, ну я переворачиваю машину. Ну и вот могу предположить, здесь вот крутили вот эти винты. Соответственно, может быть, регулировали зазор между носиком челнока и иголкой. Ну, значит, что нам нужно сделать? Так, беру, снимаю крышку, снимаю шпульный колпачок. Открываю, снимаю пластину. Челнок. Так, ну видно, что машина работала. Немного пыли в челноке есть. Но это все ерунда. Сейчас мы будем смотреть, что у нас в челноке получается. Ну и еще нам нужно проверить, как у нас иголка стоит в отверстии игольной пластины. По центру или нет. Опускаю иголочку. Так, и смотрите, что у нас получается. Острие колет по центру отверстия игольной пластины. Вот острие, видите, вот зазор сюда и зазор на себя. Ну, здесь практически одинаково. Иголка стоит по центру. Откручиваю. Так, ну и вот смотрим. Я придержу пальцем вот так вот челнок. Смотрите. Вот видите. Носик челнока цепляет иголку. Так, ну и здесь вот есть небольшой люфт на игловодителе. Ну, видно, что есть немного выработка. Я возьму и поставлю пластину. Так, поставил пластину. Ну вот смотрите, если я возьму вот так вот немного придавлю, видите, иголка попадает на носик челнока. Вот смотрите, видите. Конечно, она будет ломать иголку. Так, ну что, значит, иголка здесь стоит сотка. Могу еще, конечно, предположить, что здесь стояли тонкие иголки и поставили толстую. Ну, все равно носик челнока очень сильно цепляет иголку. Значит, нам нужно носик челнока, каретку челнока отодвинуть дальше от иголки. Так, ну и ключик на 10 беру, откручиваю вот эти винты. Можно открутить один. Теперь беру плоскогубцы и беру вот такие вот движением чуть-чуть. Все, я вижу. Так, беру еще. Смотрим, придерживаю пальцем вот здесь, вот, чтобы у нас челнок не уходил. Так, вот смотрите, уже он только затирает, уже не цепляет. И еще. Смотрите. Вот видите, ну вот видно, что еще отгибает.
цепляет. Так. Еще. Так, ну и теперь я возьму вот так вот пинцет и смотрите, вот давлю на иголку, и там есть зазорчик, буквально малейший. Вот что и требовалось сделать. Так, теперь беру, затягиваю. Значит, каретка наша никак не должна сдвинуться ни влево, ни вправо. Значит, поэтому мы винты отпускаем аккуратно, чтобы у нас можно было сместить вот так, как я, плоскогубцами. Если вы сильно отпустите, то у вас каретка собьется, и вам нужно будет выставлять по новой. Этого делать не нужно. Здесь нужно только подрегулировать. Так, ну и еще раз смотрю зазор. Обязательно смотрим после того, как затянули, потому что может винт потянуть, может каретка куда-то уйти. Ну, в общем-то, проверяем обязательно. Так, все, зазор у нас минимальный остался. Все отлично. Так, ну и вот смотрите, я беру иголочку, подвожу на челнок, видите, и у меня вот есть зазор. Вот я поджал, и у меня иголка упирается в носик челнока. Вот там вдали, видите. Вот такой должен быть зазор обязательно. Так, все, это мы сделали.